Всем привет, вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте посмотрим. Сегодня стучит, гремит. Последний раз, по-моему, недели 2 назад делали. Давайте, что там вам стучит, что гремит. Ну что у нас тут? Отношеньки. Пока не очень понятно. Ну, прорыв какой-то в отношениях, наверное. Ну, сейчас посмотрим. Ну, прорыв, в общем-то. Смотрите, тут рыцарь кубков, колесница, тройка пентаклей, да, то есть достижение результата какого-то, и десятка кубков. О чем здесь может быть? Какой-то мужчина, быть может, проявлялся к вам так, с романтическим настроем. Здесь будет какой-то прорыв. По десятке кубков это может быть решение съехаться под одну крышу, то есть переход к более стабильным отношениям, ну, новый уровень в отношениях, я бы так сказала. Перепроверим, да, так ли это. Ну, да, про отношеньки тут, в общем-то. Двойка кубков. Ну, не обязательно там он к вам переезжает. Здесь вы можете на его территорию, потому что, видите, шестерка мечей, другой берег. Тут, скорее всего, либо у вас уже есть дети, либо у него, может быть, у вас совместные дети. Не совместные, в смысле, а и он с детьми, и вы. Ну, то есть, вот смотрите, объединение в команду, да, тройка пентаклей, достижение результата. Слушайте, тут у кого фертильный возраст, тройка пентаклей, она зачастую говорит о беременности, беременность девочкой. Ну, только для тех, это я сейчас сказала, у кого возраст подходит, а то потом начнете опять говорить, что много лет. Вот, также я вот еще хочу сказать, здесь тройка пентаклей, это же про деньги, да, еще про документы какие-то. То есть вот, может быть, какой-то долгожданный результат, да, будет для вас еще. Ну, это вот не только же мы тут про любовь и отношения смотрим. В общем, тройка пентаклей, результат. Может, отпразднуете это дело. Угу. Десятка кубков, да, и под ней шестерка пентаклей. Все тут вроде как классно в этом раскладе. Единственное, но что здесь все-таки кто-то из вас все-таки выгодник. Либо вы, либо он. Угу. Либо вы, либо он. Вот не спрашивайте меня, откуда знаю. Ну, давайте тогда уже что-то уточним еще, да. Вот эти вот отношения ваши, которые, вот казалось бы же, все классно, правда ведь? Такие карты здоровские. Рыцарь кубков, да, колесница, тройка пентаклей, десятка кубков. Мне, наверное, все-таки девятка кубков смутила здесь. Хотя за ней стоит классная карта. И перед ней тоже. Давайте про девятку кубков все-таки спросим. Это просто вот исполнилось желание ваше, да, можно это все отпраздновать, настроение хорошее. Это просто об этом или здесь есть какой-то все-таки подвох? Рыцарь пентаклей. Еще что-то возьмем.
бы тут, знаете, сказала как. Может быть, отношения слишком долго, да, по рыцарю Пентаклей не переходили на другой уровень. То есть отношения уже в сторону кризиса могли двигаться, да, то есть, ну вот, по крайней мере, с вашей стороны, да, потому что не было предложения на что-то более серьезное. Может, не мог человек там, пока разводился, еще какие-то проблемы, мама болеет, болела, в общем, вот такая вот история. Ну, здесь как бы вот справедливость восторжествовала, да, все должно быть хорошо. В общем, вот стучит у вас. Ваши отношения из конфетно-букетного переходят на новую стадию, да? То есть здесь возможен переезд либо он к вам, либо вы к нему. То есть здесь прорыв в этом плане. Еще раз напоминаю, семерка, старший аркан у нас колесница, да? Седьмой старший аркан. Это еще и проводжик мостов с прошлым. Может быть, это его и не пускало с вами объединиться в команду. Стучит, гремит, да, дверь откроет. Вот. Получение результата, долгожданного результата, потому что рыцарь Пентаклей нам об этом намекает, что очень долго вы этого ждали. Ну и десятка кубков. Кто-то называет эту карту семейной. Ну, вот у меня она не всегда, крайне редко проигрывается, как прям вот стабильная семья с росписью. Ну, смотрите, карта юстиция, да, она подразумевает, в принципе, то, что может быть официальный брак здесь. Ну, как минимум здесь вместе съезжаетесь, да, отношения более стабильные, уже какие-то там под одну крышу, в общем, в одну команду. Кто-то, может быть, и все-таки действительно уже под сердцем носит малыша, ну, у кого фертильный возраст, либо это может случиться скоро. Итак, стучит ваши романтические отношения, гремит, переходят на новый уровень, да, прорыв в этом. Дверь откроет, это все-таки достижение результата, и сердце успокоит. Ну, гармоничные отношения, скорее всего, под одной крышей. Ну что, классно, классно. Всем пока.